саме. Стоя. Так что у нас есть наши нижняя чакра. У нас есть наша нижняя чакра. Наш копчик. Идея должна быть: открываем и предлагаем мой таз входить вовнутрь. 3 и 4 толкает меня снаружи, в центр. И сюда я все это собираю наверху. И вдох, выдох. Пробуйте, когда вы делаете вдох, чтобы ваша грудь не взаимодействует в этом самом. Мы делаем вдох животом и выдох, чтобы ничего тут не менялось. Хорошо? Тут расслабляется наоборот, но ни в коем случае не поднимается вперед. Она также остается, только действует от животом. Как будто я хотел делать животом. Так что еще раз. Медленно открываем место для своего таза, для своего копчик. Копчик входит. Даем нашим бокам входить внутрь нашей центра. И вы будете чувствовать, что все сжимается вовнутрь. И этот сжатый момент мы ее собираем наверх и держим. И вдох, и выдох. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Вдох и выдох. Молодцы. Вот это ощущение я хочу, чтобы вы всегда старались именно держать его во время всех наших движений, которые мы будем делать сейчас. Именно балео, скрутка и так далее. Так что когда мы делаем балео, все эти движения, нам нужно работать над чем мы сделали до сих пор. Значит, скрутка, поворот, как мы переставляем наш каблук, и потом следующее движение. Хорошо? И мы одновременно не забиваем о наши глаза, которые находятся именно на середине спины, прямо между лопатки. Хорошо? Эта точка, я не хочу, чтобы вы ее потеряли, чтобы она не вышла вперед, а наоборот назад. Хорошо? Так что все наши движения должны произойти через спина, а не через грудь. Хорошо? Так что всегда я хочу, постараюсь прочувствовать вот эту заднюю часть. Это очень важно. Хорошо. Так что мы начинаем очень медленно. Мы ставим наши руки напротив нас, вот так, как мы делаем обычно. Руки напротив нас. И наши даем место на носочек. Короче, создаем постуру наши. Раз, два, три. И 4 растягивались. Делаем вдох, вдох, вдох и выдох. Придержали. И теперь наши глаза смотрят прямо. И на раз мы смотрим налево, на два мы смотрим направо. И раз, и два. И раз, и два. И раз, и два. И раз, и два. Продолжайте. Я буду делать это сидя, чтобы вы видели, как работает мой верхний часть. Раз, два. Раз. А спина
два. Мы начинаем спиной. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Если ваши таз начинает крутиться, значит вы начинаете работать с вашей грудью, с движением вот сюда. И вы идете на ваш таз. А наоборот, нам нужно держать наши две точки вовнутрь, растягиваться и работать с плечами назад. Значит, надо. Хорошо, я надеюсь, что для всех это понятно. Хорошо. Продолжаем немножко теперь работать над скруткой. И будем добавить там одна точка. Когда мы стоим вот сюда, я хочу, чтобы мы сделали. Вот так. Так что сейчас мы будем делать вот следующее. Мы делаем следующее теперь. Это легко, просто, не так сложно. И я делаю так, чтобы не было музыка. Чтобы все слышали, о чем идет речь сейчас. Вот. Мы не забиваем, мы его держим и смотрим на наших партнеров. Я буду считать вот так. Хорошо? Так что я начинаю с левой ногой. Скрутка. Теперь тут не потираю вот эти боком. Я переставляю ногу. И обратно. И возвращаюсь. Так что мы делаем это вместе с ритмом. До 8. Не торопимся. И раз, два, три. И раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. И раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Идем, смотрим. Медленно. Правая нога опорна. И раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. И раз, два, три, четыре. Раз, крутка, два. Проекция, три. Сборы нога, четыре. Скрутка. Раз, два, три, четыре. И раз, два, три, четыре. Будет ли у вас вопросы по поводу этого? Будет ли у вас вопросы?
Если нет, тогда мы будем немножко продолжить. И со счетом будем немножко менять все. Вопросы есть? Хорошо. Продолжаем тогда. Продолжаем. Хорошо. Сейчас мы будем все это немножко ускорять. Так что это будет. Я покажу сейчас. Если они не шли в сторону. Правая нога опорная, левая нога опорная. Это будет раз, два. И раз, два. Раз, два. Раз, два. Отлично. Молодцы. Так. И потом скрутка идем. Я считаю на 8 счет. 8 это будет. Раз это шаг назад. 2 это сбор нога. 3 это просто скрутка. 4 это то, что мы делали до этого. 5 это сбор нога. 6 это скрутка. 7 это шаг. И 8 это приход. 8. И раз, 2 сбор ноги, 3 скрутка, 4 вынос ноги, 5 сбор ноги, 6 скрутка, 7 шаг вперед, 8 сбор ноги, 4, 5, 6, 7, 8, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Время, когда надо делать балео и когда не надо. Часто всего мы начинаем делать балео тогда, когда мы просто начинаем крутиться. А нам нужно сначала свернуться, потом вытащить ногу. Дальше начинаем. Еще раз. Вместе, не спеша. Держим себя в покое. Я в вас верю. Вы молодцы. Хорошо, идем. Дальше у нас есть вдох. Держим все наши 4 точки наверху. И спина смотрит на партнера. Правая нога опорная. Мы начинаем. И раз, 2, 3, 4. И раз. Чуть быстрее. Потом сейчас это еще медленно. Но надо делать тебя быстрее, чтобы все у тебя было прямо в одну духу. Идем еще раз. Так что правая нога опорная. Начинаем. И раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, раз, 2, 3, 4, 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 раз, 2, 3. И потом идти на шаг, если надо. Так что мы идем вместе, не спеша. Мы будем делать это медленно. Раз, это сразу сбор нога. 2, это шаг. 3, это шаг.
4 это шаг, 5 это сбор, 6 это шаг вперед и 7 сбор ноги и выдыхаем. И раз, два, 3, 4, 5, 6, 7 и 8 выдыхаем. И раз, два, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. И раз, 6, 7, 8, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В другую сторону, другая нога. Видите, раз, 2, 3, 4, 5, 6. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Так что здесь вам нужно просто сгибать коленка и поднять ее. Не надо бедра, вот эту часть двигать. Это именно вот это. Хорошо? Это как ваши локти. Только локти двигаются, они под плеча. 7, 8, раз, 2, 3, 4, 5, 6. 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 7, 8. Ну, я надеюсь, что все было вообще великолепно. Мне было очень приятно с вами заниматься еще раз. Прямо огонь. Молодцы все.